9 лет, города Астаны. Я вот хочу поделиться новым продуктом, результатом вернее. У меня в пятницу ребенок пришел со школы и говорит: мама, у меня что-то горло болит. Я открываю его рот, у него полностью левая, правая сторона в гнойничках. То есть, а мы с нашим клеточным питанием как бы уже в течение 2 лет вообще у нас ангины не было. А тут, видимо, вот этот вирус идет, и, ну, видимо, все равно подцепили, они же там в классе все это. И получается, я начала дальше подключать наше дальше клеточное питание, Иммун Плюс, Иммунежит. И в субботу как раз прилетела Гульназ. Я бегом навстречу, забираю продукт, который с Байкала. Вот эти два продукта, получается, да? вот эти 2 продукта. И сразу ребенку дала и кедровитин, и вот этот дековитин. Причем, знаете, через каждые 3 часа, хоть он ребенок, ему 9 лет. И у него сразу в субботу начался сильный кашель. Прям кашель такой, знаете, не останавливающийся. По одной давали или по 2? Я давала по одной, но каждые 3 часа. Кедровитин и дековитин. То есть вместе. Ну, этот дам, потом через некоторое время этот дам. Кашель в понедельник уже как рукой сняло. Вообще не кашлять. Ни гноя, ничего не было, да? А я уже сидела и думала: боже, 2 года не было ангины. Что делать? Что делать? Сидишь и думаешь, что же делать? Потому что ты понимаешь умом, что гнойная ангина, она просто так не проходит. Она обязательно идет с температурой, обязательно с кашлем, с насморком и обязательно минимум 7 дней. А тут, представляете, вот в субботу вечером мы начинаем пить, в субботу, воскресенье, в понедельник кашля нет. Супер. И гноя тоже нету. Гноя, ни температуры, все. Ребенку сколько лет? 9 лет. 9 лет. Вот такие шикарные продукты. Поэтому я говорю, это вообще как аптечка. И даже не понадобились ни температуры, ни антибиотиков, ничего. Ни спрея для горла. Самое главное, нет антибиотиков. Нет антибиотиков. Да. Вот. Не давали. Вообще. Классно. Круто, благодарю. Супер.